Всем привет! Хочу вкратце рассказать, какие изменения нас ждут в обновлении, которое будет, насколько нам известно, где-то в середине июля. Что основное изменилось в игре? Из самого важного, касаемо не нового контента, а процесса прокачки аккаунта, это баннеры. Баннеры у нас теперь целевые. То есть целая серия баннеров, она идет в течение сезона всего, на целевых героев. В каждом баннере свои целевые герои. И теперь эксклюзивных героев мы можем получать через эти целевые баннеры. В чем фишка этих баннеров? Что при 300 призывов в этот баннер мы получаем возможность бонусом, то есть когда вот 300 сделаем призывов, мы бонусом получаем возможность выбора одну из представленных целевых героев в этом баннере. То есть в конкретно этом баннере мы видим 6. То есть все эксклюзивные герои, которые есть в игре. Откручиваем 300 и можем их выбрать. Одного из них. При этом, пока мы делаем 300 призывов в пуле героев, они также присутствуют. Ну и, соответственно, вот эти все тоже. То есть до того, как мы открутим 300, нам уже могут выпасть какие-то эксклюзивные герои. Я считаю это замечательно, это здорово, и это полностью меняет стратегию игры. Потому что если раньше мы крутили основной баннер в начале сезона, там тратили 80 круток, и получали рандомную легу. Причем у нас не было ни одного баннера, где мы могли получить конкретную легендарку. Был там баннер целевой, но целевые герои выбивались, опять же, с каким-то шансом. Этот шанс повышался, чем больше мы призывали героев и не получали того, кого хотели. Но в итоге мы все равно могли открутить много круток, потратить и не выбить того, кого хотели. В общем, ситуация стала более контролируемая и более интересной, потому что, пачки, самые сильные пачки, основаны на эксклюзивках, и собрать их было очень сложно. А если взять еще эксклюзивный артефакт у каждой эксклюзивки, то это было просто нереально. Чисто везение, очень большое везение, только тогда можно было их получить. Но не будем на этом останавливаться. Изменился шанс призыва легендарного героя, 1,5% стал, был 3%. Это не... В теории кажется в 2 раза меньше, по факту они падают гораздо больше. Я на этом на китайском сервере, у меня аккаунту 20 дней, и я накопил призывы, и у меня уже с баннера, с флорой, он был на 3-ю неделю. Выпала флора, и за 300 призывов я взял еще ее дубль. Потом мне упал там еще дубль Джорна, и я взял ей артефакт эксклюзивный. Плюс с того же самого баннера, пока я крутил 300 призывов, мне выпал и Каспар, и Фелисити. То есть я собрал пачку дикости полную. Еще и Эрич. То есть все они выпали мне. Вся дикость мне упала. Нереально повезло. Так что выбить еще до вот этого гаранта 300 вполне можно. Плюс нам дают за определенное количество призывов крутки бесплатно. Это так, бонус. Еще очень важно, что гарант стал 70, а не 35. И он здесь наконец-таки показывается. То есть это счетчик. Это не просто указывается, что гарант на 70, а это именно счетчик. То есть когда я делаю призыв сюда, то он станет 69, там 68, смотря сколько я буду делать призывов. И сколько он показывает всегда актуальное число до того, как у нас по гаранту упадет легендарка. Это тоже замечательное изменение, и я всячески его одобряю. Еще мы здесь можем посмотреть, точнее, список всех героев, которые мы призывали. И этот список хранится 90 дней. Вот указано 90. То есть последний 90 день, все, что мы крутили в баннер конкретный, мы здесь увидим. Вплоть, то есть и редких, и эпиков, то есть все крутки. Но это баннер новый, я в него не крутил, поэтому здесь никого не указано. Вот в стандарте я открутил 20 штук. Ой, это же не стандартный, вот стандарт. Я открутил 20 призывов. Вот они по 10 на страницу. Всего 20. И, кто не знал, есть гарант скрытый для новичков в первом сезоне. Как для новичков, для всех. В первом сезоне в обнове есть скрытый гарант на 20-й призыв. То ли 20-й, то ли 17-й. Но у меня падало на 20-й. То есть у меня 2 аккаунта здесь, я чисто второй создал, чтобы проверить. И на втором также на 20-й призыв упала легендарка. Она рандомная, то есть весь пул. Вот он, весь пул первого сезона. Но это здорово. Также параллельно с баннером с экзами идет внахлёст, разный срок. Они не прям один в один. Здесь, допустим, 4 дня еще осталось до конца баннера, а здесь 2 часа. Он уже заканчивается и пойдет следующий. Идет второй баннер с определенными 2 там героями. Здесь это танк и сап. Пул. При этом пул включает всех редких легендарок, за исключением эксклюзивных. Что вполне здорово. То есть пул небольшой, все нужные сапы здесь и танки. И плюс редкие наши легендарки, которые выбить очень, очень проблематично.
Целевые здесь, опять же, Гарика, вот и Иргандер. Иргандера тут поменяли дизайн неудачно. Я так понимаю, что большинство считает, что неудачно. Я с ними согласен. Ну и также 300 делаем призывов и можем выбрать одного из них бонусом уже. В фиолках вместо Фелисити теперь падает Рхаш. В остальном все то же самое. Ну и легендарки мы теперь крутим по 10. А не по 5. А почему мы крутим по 10? Здесь такие цифры высокие, потому что... Второе важное очень изменение. Ключевое, помимо того, что такие вот баннеры появились у нас теперь. И они будут теперь каждый сезон. Акцентирую на этом внимание. То есть во втором сезоне будут также все эксклюзивки там второго сезона, в третьем третьего. И то есть это теперь норма, это теперь стандарт, так сказать, в каждом сезоне. Так вот, второе ключевое изменение — это стоимость круток. Они теперь стали стоить 100 красных. Поэтому их здесь требуется так много. Ну, тут больше, в принципе, сказать нечего. Что еще? Из ключевых изменений также изменили героев. Многих, не всех, но многих. Некоторые механики были серьезно переработаны, как вот, допустим, дикость. Также были добавлена система талантов, то есть дополнительные усиления на каждого героя, которые прокачиваются отдельно. Теперь камнями стихий мы увеличиваем не уровень героя, то есть границу между уровнями, а таланты. Теперь за камни стихий мы прокачиваем таланты. Камней этих нужно много, но дают их за подземелье тоже немало на максимальной сложности. Плюс есть там дополнительные способы получения этих камней. Таланты очень значительно усиливают героев, дают серьезные дополнительные бонусы. Есть 3 ветки талантов у каждого героя. Их можно менять в любой момент за 10 тысяч золотых. Появилось 2 новых героя. Король обезьян и Афанасий. Ну, его назвали как Альфранасий, но чат GPT везде пишет при переводе, а он переводит достаточно качественно, пишет Афанасий. Король обезьян у нас герой неустрашимости. Довольно-таки неплохой, его дают бесплатно в начале игры за внутриигровую активность. Плюс там на него будет отдельный сюжетный квест, который есть на канале, с дубляжом на русском через нейросеть сделанный. Довольно-таки неплохо. Афанасия я уже немного потестил. Для примера могу зачитать скиллы. Герой, ну, такой средненький, но не бесполезный. Это танк, но только не чисто танк, а танк-саппорт. Поддержка, то есть. У него есть аура на 30% здоровья для всех в феях и в столпах испытаний. Пассивный герой дает ему на старте боя 5 слоев защиты мертвых. Каждый слой снижает урон входящий на 5%. Всего этих слоев может быть 10. И время действия каждого слоя 10 секунд. При этом, когда он получает урон, любой, за каждый вот этот полученный урон, этот один слой снимается. Боевой навык. Бьет перед собой на маленькую площадь. Бьет на плюс 200% атаки и плюс 1000% просвещенности. После того, как он ударил, он дает баф всей команде на второй уровень защиты. На 5 секунд. Второй уровень защиты — это 60% от защиты, то есть плюсом. И ульта у него дает щит всей команде на 15% здоровья и плюс 3600% просвещенности. Плюс, пока этот щит действует, входящий урон уменьшается на 10%. Как уже сказал, герой средненький, но не бесполезный. Талант, допустим, вот у него последний вот в этой ветке. Каждый талант вот этот дает определенный навык. Ну или усиление. Последний у него, допустим, дает за каждого нацелившегося на него противника, дает плюс 5% к защите. Максимум 50%. То есть 10 противников будет его бить, 50% к защите он получит. Очень даже неплохо. Особенно, допустим, если у него щиты растут от просвещенности, то, допустим, у Гариуса от защиты. И у него, соответственно, хил будет еще выше, когда много противников его бьет. Также была изменена ветка стихий. Суть ее не изменилась, но изменилось количество, цены усилений. Но суть та же. То есть прокачиваем связь стихий, получаем дополнительные характеристики, типа снижения урона, увеличения там атаки и всего остального. Ничего тут такого кардинального нету, но система изменилась. В плане количества, опять же, и наполнения. Тут когда мы здесь прокачивали одну единицу на 5 на связь 5 героев, то здесь уже по 10 усилений. Вот по 2% снижения урона, вплоть до 20% снижения. Здесь
увеличение урона. То есть это входящий урон уменьшается, а это исходящий, который мы наносим, увеличивается на 20%. Опять же, при 5 героях одной связи стихий. Ну и дальше такое же увеличение там на урона, на выживаемость, все как у нас. Единственное, что цифры немного другие. И прокачивать дольше. У меня 20-й день сезона, и я вот все, что успел. То есть еще качать и качать и качать. Также у нас изменилась навигация. Теперь вот этой кнопкой мы можем попасть в любой данж. На воронку. Это слияние начинается завтра. То есть на босса слияния тоже мы здесь попадаем. Стихии мы здесь видим, гоблинов. И все режимы. Арена, феи, сюжетка. Это еженедельные боссы. И новый режим. Древние руины. Ну, он по типу лабиринтов в АФК-арене и подобных играх. Практически в каждой существует такой режим. Лабиринт или что-то такое. Называется практически везде одинаково. Воронка почти не изменилась. Единственное, что награды поменялись. И теперь нам вот осколки дают этих свитков легендарных и всех остальных. Допустим, легендарных нужно 50 штук, чтобы свиток целый собрать. Единственное, что теперь, когда мы отбиваем любой урон, его не надо сохранять. И у нас нету такой, что одна попытка сохранить урон в день. Теперь он сохраняется сам. Каждый бой отыгранный, ваш урон учитывается. Я вот выбил, сколько там, 200 тысяч. Да блин, дайте выйти. Тут, кстати, 4. X4 ускорение максимальное. Вот я 445 выбил. Выхожу. И их уже засчитали. То есть, если я выбил больше, то засчитается уже больше. То сохранять не надо. Ну, мелочь, но приятно. В бою. В бою нас ждет вот такое изменение. Теперь танки и сапы — это один класс. Появились вот такие классовые бонусы. У сапов при наличии 2 на поле боя дается 10% щит в начале боя. При наличии 3 — 15%. Также у дикости, ну, у каждой механики появился свой бонус. Тоже он растет, если одинаковых героев, ну, одинаковой механики больше. То есть 2-3, 2-3. 2 минимум, 3 максимум. Призыв изменился. Механика призыва. Она изменилась, она стала сильнее, она стала полезнее. Если ей раньше никто не играл, то теперь она наравне с другими очень даже сильно. Сейчас мы ее выберем. Когда мы выбираем 3 героев призыва, 2, извиняюсь, то появляется вот такая птичка. Это сейчас яйцо станет птичкой на старте боя. У нее там есть свои навыки, она довольно-таки полезна. И она периодически призывается снова. В общем, по механикам, по героям есть значительные изменения. Играть стало интереснее. Также переработали самих боссов, точнее их навыки. Теперь они объединяют наработки всех 4 сезонов, которые у нас были. И если она начинает себя вести, как вот, допустим, в первом сезоне, там потом во втором, потом в третьем, то сейчас на вот такой близкой к максимальной сложности. Здесь, кстати, уже вот с 15 уровня по оформлению видно, что миф снаряжения начинает падать. То вот к этой сложности она уже ведет себя как в 4 сезоне. То есть со щитом она. Плюс добавили ей способность. Она, если вы убиваете ее помощников, она призывает их снова по 2 штуки. И причем делает это так быстро, что нет смысла их убивать, на них время тратить. То есть мы теперь бьем чисто гарпию. Ну, по крайней мере, у меня на этом начальном аккаунте не получалось делать так, чтобы их не было. То есть она их моментально призывает снова. Выпад снаряжения тоже поменялся в данжах. Теперь при первом прохождении мы видим, что это вот надпись на китайском. Это написано, что за первое прохождение. Нам дают сразу готовую вещь. Ну, правда, с рандомными статами, но все-таки дают целую вещь. И на старте сезона нам не надо тратить очень много, кучу хлеба в надежде выбить хотя бы одну шмотку. То есть нам их дают сразу при первом прохождении, если, конечно, мы сможем пройти. Также нас не ограничивают в сложности. То есть на старте сезона мы можем чуть ли не до мифа добраться. Я не помню точно, но, по-моему, доступна вся сложность, которая есть. То есть все зависит от вашей силы. Но у нас ограничен уровень, поэтому там сильно высоко не заберешься. Хотя киты, конечно, могли это сделать. Плюс теперь у нас с небольшим шансом, но все-таки падают красные за каждое прохождение данжа, любого причем. Это приятно. Также на высокой сложности измененный вампир и слизняк, то есть все. Вампир там
уменьшает количество максимального здоровья у героев, у наших. Плюс снимает бафы со всей команды. А если нету бафов, то он наносит повышенный урон. То есть нужно иметь бафы, чтобы он их снимал и чтобы не наносил повышенный урон. Слизняк теперь может съесть практически всю вашу команду. Чтобы он на высокой сложности теперь, чтобы он выплевывал того, кого он проглотил, нужно ему сбивать там полоску. То есть, ну, изменения по боссам есть, и они стали интереснее. И сложность не стала там слишком большой, либо слишком маленькой. То есть она такая, что поддерживает интерес. То есть есть с чем бодаться. Также в данжах изменились предметы, которые падают. Если раньше падали, допустим, с Гарпии, предметы только для тех, кто наносит урон, то есть ДД, то теперь с Гарпии падают все шмотки, но только оружие и голова. Но со всех сетов, в том числе синих, в том числе зеленых. Плюс там добавился новый сет. Вот это тоже, и вот этого, по-моему, не было. И вот этого, по-моему, не было. Вот мы видим, что у вампира теперь падает только тело, а у слизняка падают только перчатки. Это значит, что не получится так, как делали мы. То есть набиваем вампира, собираем сет и больше его, можно сказать, не трогаем. Объем только там вот ее, выбивая нужный шмот. Этого мы вообще тоже практически не били. То есть определенное количество вещей необходимых набивали, достаточно мало, и забывали про него. Теперь, чтобы собрать сет, и в том числе и миф предметы, мы будем бить всех. Ну, разнообразит, это на самом деле разнообразит игру. Не так, может, легко будет в плане комфорта. Придется и пачки подбирать, и менять там, и переходить между ними. То есть, ну, в общем, будет чуть посложнее, но будет чуть поинтереснее. При этом миф вещи мы можем одевать в каждый слот, и их стало больше. То есть, если раньше у нас были перчатки и тело, то теперь у нас есть голова и есть оружие. Сетов, не сетов точнее, а предметов мифических стало больше, как видите. Тут их 6 штук. И они доступны для каждого слота. То есть, если мы ставим, допустим, этот сет в 4 слота, то бонус сет. Какой сет? Если этот предмет ставим в 4 слота, то мы получаем 4-кратный бонус. Также поменялись эффекты от сетов. Ну, более подробно уже в игре увидите. Либо, когда откроется тест-сервер для блогеров. То есть мы сможем с нормальным переводом не мучиться переводить каждый, потом как-то это все показывать на экране криво-косо, а спокойно показывать на том языке, который мы понимаем, без проблем. Тратить гораздо меньше времени. Единственное, что кривость перевода может, конечно, ввести в заблуждение. А мы знаем, что кривость перевода у нас бывает часто. В общем, изменились сеты, изменились там бонусы от них. Надо читать, надо разбираться. Вариативность, получается, нашего снаряжения стала гибче, то есть больше вариантов, больше снаряжения, больше эффектов. Можно придумывать еще больше комбинаций. Что я считаю хорошо. То есть лучше больше, чем меньше. У данжей на руны сложности не 20, а 12. Но они довольно-таки... Они начинаются просто с высокой. Не с высокой, то есть быстро растут. И, допустим, на там 10 уже там 225 уровень у противника, и проходить нелегко. Правда, я их давно не проходил, то есть я, может, уже и выше поднимусь, пока не пробовал. Это у нас столпы испытаний. Теперь они выглядят вот так. Не как раньше, в виде 3 столбов с... Сколько у нас там было? По 60 этажей. А вот так. То есть лента наград за пройденные этапы. И вот так они выглядят. Дают они теперь, помимо вот этой ленты наград, материалы для перековки. Вот эти материалы для перековки нужны, чтобы... Сейчас покажу. Чтобы менять, вот точнее прокачивать вот эти второстепенные статы. Мы видим, что здесь есть деление. И вот эта полоска. Получается, это минимум цифры, которая может быть у этой характеристики, а это максимум. И эта полоска, соответственно, показывает, на каком уровне находится наша стата дополнительно. Это вот точность. Плюс 33. Как видим, она 2 раза прокачана. То есть на максимуме там будет около, по-моему, 45, что-то типа такого. Это защита. Вот мы уже тут 18%. И вот со столпов испытаний мы можем эти характеристики прокачивать на максимум. Не получится так, что мы будем постоянно заниматься только фармом шмота через данжи. То есть даже если мы выбили хорошую вещь, но с маленькими статами второстепенными, мы сможем их перековать. У нас есть 6 ключей на прохождение. Доступно только 1 из 3 в день. И эти ключи обновляются каждый день. То есть завтра будет опять 6. Они также разделены по связям стихий. Здесь у нас, допустим, яд огонь.
И мы здесь играем ядом огнем. Ну и, соответственно, сложность растет с каждым этажом. И на каждом этаже меняются награды. Всего вот 12, на которые будут падать уже мифические ресурсы. Сами этапы выглядят так же, как и у нас, но только не промежуточные, а вот те, что с боссами. Только сложность постоянно растет. Так, ну это я уже сказал, что слияние. Стихийные, тут 18 этажей. Теперь у нас красные есть камни, стихийные. Это теперь стихийные камни таланты прокачивают. Как видим, тоже тут красные эти, можно кристаллы получать. Ну, шанс не такой большой, не так часто падает, но падает. Мелочь, как говорится, приятно. Смысл тот же. Боссы те же. Единственное, что есть изменения по способностям. Допустим, дракон, вот этот. Теперь, когда он призывает дракончиков маленьких, это получается он сам разделяется на маленьких дракончиков. И при этом, получается, если это он сам, то он разделяет свое здоровье. И оно у него там уменьшается. Каждый раз, когда он их призывает. И, соответственно, если у него здоровье по факту будет меньше, чем нужно, чтобы призвать этих дракончиков, он просто сам себя убивает. Ну, прикольно, на самом деле прикольно. Но при этом, каждый раз после того, как драконов призвал, вы их замочили, он потом достаточно быстро восстанавливает здоровье. Я не переводил его навыки изменившиеся, я чисто визуально оценивал. Ну и мне было интереснее так, то есть интуитивно понимать, что происходит, а не в дебри лезть сразу. Все-таки на это надо много времени, не всегда это необходимо. Да и тем более так интереснее. Когда не понимаешь, что происходит, и пытаешься в этом разобраться чисто интуитивно. То есть смотреть, выискивать там детали все эти, отслеживать эффекты, которые дают там какие-то навыки. Непонятные иконки всплывают, а ты думаешь, что же это такое? Ну, визуально пытаешься определить. Гоблины. Гоблинов теперь нам фармить-то особо и не придется. Я, по-моему, на вторую неделю, что ли, или на первую, уже был максимального уровня. А почему? Ну, гоблины, они сами по себе не изменились. Единственное, что теперь просто 12 сложностей и все. И вот дают в тысячах, получается, это не... Ну, в тысячах опыта. Если раньше мы бутылками измерялись, но каждая бутылка давала определенное количество опыта, то теперь просто сделали опыт. И вот эта цифра мы, соответственно, видим. А почему мы их не будем фармить? Потому что теперь уровень, как вы, может быть, заметили, один для всех. Резонанс называется, уровень резонанса. Мы прокачиваем его, и, соответственно, и уровень получают все герои. Вот цифры, которые нужны для прокачки сотого. Ну, я не стал, потому что там критически не так растут, как бы, поэтому. Есть границы также, как у нас было при прокачке камнями стихии, есть границы. Там после, по-моему, 30-го, 50-го, 70-го и все, и сотый вот. И каждый раз, когда мы эту границу проходим... А, нет, извиняюсь, там границы другие. Последняя была с 79-го. Эти границы, прокачка их, то есть мы не можем просто взять, пройти ее. Почему? Потому что есть искусственное ограничение по времени. То есть в начале сезона там должно определенное количество дней пройти, чтобы мы могли качнуться с 79 по 80. Ну и с остальными также. То есть слишком быстро, чтобы не проходили контент. Когда нам нужно пройти вот эту границу, когда она становится открытой, там нужно победить противника одного. Они все достаточно слабые, то есть я стандартными героями непрокачанными там проходил их вообще без проблем. И когда мы все-таки проходим эту границу, нам открывается там контент разный. То есть, как вот мы раньше уровень аккаунта прокачивали, теперь мы прокачиваем на резонанс. Но основной ограничитель здесь не уровень аккаунта, а дни. То есть по дням открывается контент. Сезон. Сезон теперь идет 2 месяца. А не 3, как у нас было. Сейчас я вам покажу карту сезона. Вот она. А, нет, не вот она. Вот она. Так вот она начиналась. То есть открылась воронка, открылся еженедельный босс. Тут показали, что можно получить с ивента, там был на старте мифический артефакт. Открылись феи. Открылась вторая воронка, вторая сложность еженедельного босса. Еще один еженедельный босс. Еще одна воронка. Еще одна сложность. Ну, короче, вот еще один еженедельный. И тут еженедельный. Вот открылись недавно столпы испытаний с этой перековкой. И завтра у нас открывается слияние. То есть, а у меня сегодня 20-й день. То есть на 21-й день уже будет слияние. Тот же самый утро у нас, плюс воронка вот повысится, еженедельные боссы опять же. И через 21 день, как мы здесь видим, это вот дни. Это часы, а это дни. Через 21 день у нас уже будет и на мир. И потом босс финальный. Они тоже там короче идут. И конец сезона. Конец сезона у нас получается через 40 дней. То есть и на мир вместе с финалкой будет длиться 20 дней. Ну, меню сезона переработали. Его разделили на разные достижения по сезону. На 4 штуки. Вот у каждого свой значок. Ну, в зависимости от типа контента, который мы проходим. И за активность в этом контенте нам дают пыль сезона, очки сезона. И есть еще вот такая дополнительная лента наград. Кстати, довольно-таки важная. Почему? Потому что здесь вот прокачка нашей стихийной ветки.
А так принципиально больше ничего. Вот мое место в сезоне. Это я имею в виду, что по меню. Но по сезону изменилось кардинальное изменение. Это система подсчета. Теперь система подсчета разделилась на 3 этапа. И за каждый этап идут отдельные награды. То есть мы играем сезон, зарабатываем очки. И на, кстати, 1 час остался до подсчета. И есть у нас 3 этапа. Первый этап подсчета, он вот получается на 21 день. За рейтинг дают вот такие награды. То есть основная награда это легендарные свитки. Причем, вот, допустим, за топ-10 7 свитков. Нормально? Нормально. За первые 3 места 8 свитков, соответственно. Ну, эти я даже не считаю. И это маунт. Маунт мифический, но вот эта приписка это 14 дней. Он дается на 14 дней. Ну, вот так вот сделали. Свитки, короче, и маунт. Это первый подсчет. Потом мы играем дальше сезон. Также продолжаем зарабатывать очки сезона. И будет второй подсчет. Я так понимаю, еще через 20 дней. То есть после слияния. Награды абсолютно те же. И еще через, опять же, наверное, 20 дней. То есть когда слияние закончится. И начнется иномир. Точнее, когда он закончится. То есть заканчивается слияние вот этот подсчет, а потом начинается иномир с боссом, и они заканчиваются. И начинается подсчет уже наград, грубо говоря, сезона всего. То есть третий заключительный подсчет. За первое место мы видим, уже дают самого маунта не на время, а полностью. Ну, понятно, что аватарку, рамку аватарки. И те привычные нам свитки сезона на призыв. Соответственно, крутки. И очень много свитков. Ну, топ-3 нас мало интересует, потому что мало кто будет занимать такие места. Это так, чисто для информации посмотреть. Топ-10 вполне реален. Тоже хорошие награды. Не сильно отличаются. Ну как не сильно? 4 свитка и нет маунта. Ну, косметика косметикой. Жаль, конечно, что для топа 3 это только сделали, потому что, ну, извините меня, на сервере, если там 50 тысяч игроков может размещаться, персонажей точнее, вместе с твинами там совсем, то из них только 3 можно будет получить этого маунта. Ну, странно. Ладно, не будем углубляться. Фиолетовые уже начинаются, я хочу заметить, с 21 места. То есть золотые мы получим только за топ-20. Тоже абсолютно, мне кажется, глупо с их стороны. Причем за топ-20 уже 8, а не 16. То есть если на сервере 50 тысяч игроков, и только 20 получают нормальные награды, а остальные, пожалуйста. Ну, круто, ладно, хотя бы 20. И 6 свитков. Топ-100 4 свитка. Топ-200 уже 3 свитка. Тоже 20 круток, но уже сети. Топ-5 процентов. Ну и, соответственно, топ-100. То есть если ты вообще ничего не делал, все равно получишь хоть что-то. Вот такая система из 3 этапов, каждый по 20 дней. Ну, интересно. Но топ-3, конечно, разочаровывает, что награды так распределены. Но это у них вся была такая проблема. Ладно, не будем опять же углубляться. Так. В сезоне еще появился вот такой ящик. Здесь можно между сезонами переносить шмот. То есть мы сохраняем 4 вещи вплоть до мифического, которые мы хотим перенести в следующий сезон. То есть самые удачные наши шмотки, которые нам понадобятся в следующем сезоне, в первую очередь, мы можем сохранить. То есть мы можем сохранить целый сет, либо мы можем сохранить 4 мифические шмотки, ключевые, которые мы считаем нам нужны в первую очередь. Ну, интересная система, которая разнообразит стратегию игры. Хотя, мне кажется, в итоге все сведется к каким-то шаблонам, и их будет не так много. Магазин сезона оскуднел. 15 круток. Учитывая, что они теперь по 100 стоят, то есть абсолютно такой дешевый товар. И его не так много. То есть не 25, не 35, а 15. Ну, мало. Свитков всего 5 золотых. И, ну, короче, скудный магазин. Как-то так. Это у нас рейтинг чемпионов, то есть такая же таблица тех, кто достиг, ну, прошел некоторые режимы, там этапы. Первый. Топ-5. Чемпионы. Чемпионы сервера. Так, а это достижение всех игроков. Ну, тоже у нас такая есть штука. Тут ничего нового. Дальше что? Альянсы. Изменилось все меню. Тут много чего поменяли. Теперь в альянсе может быть только 40 человек максимально. Причем уровня альянса стало 20. И максимальное количество игроков станет доступно уже на 11. То есть вот оно растет потихоньку. Есть награды для членов альянса за достижение уровня. Ну, они такие символические. Появилась еженедельная, по-моему. Еженедельная лента наград. Вот с такими сундучками. Тут у нас осколки легендарных свитков. И кристаллы для прокачек. Артефактов. Хороший ресурс за активность дают, да, поэтому надо быть активным.
Здесь у нас появились пожертвования гильдии, дают очки гильдии, активность гильдии. И, соответственно, пожертвования кристаллами. Ну, так, дают то же самое. Очки гильдии и активность гильдии. Здесь у нас задания гильдии. Они стандартные. Единственное, что раньше мы их выполняли все гильдии. То есть определенное количество должны были все участники набрать там очков. Допустим, в каком-то режиме там столько-то данжей пройти, там столько-то данжей на такой сложности и все такое. Теперь они стали индивидуальные. То есть я их сам выполняю. Я вот сделал какую-то активность в игре. Она причем не нужно специально куда-то заходить особо. То есть просто играешь, заходишь, ежедневно это отыгрываешь и получаешь все эти очки необходимые. Собираешь одной кнопкой, пожалуйста. Удобненько. Есть у нас обменник гильдии. Он выглядит вот так. То есть можно купить даже Шарлока. Ой, Шарлока. Шагрола. Шагрола или Шалтара. Я уже запутался с этими именами. Нимбуса. То есть полезные герои. Хегио вон есть. Их можно купить за очки гильдии. Ну и стандартные кристаллы, руда. Появился маунт. Ничего такого принципиального. Есть у нас боссы гильдии. Сейчас, правда, они у нас не активны. Ну, тут ничего такого особенного. Есть отдельные боссы с определенными слабостями по стихиям. Мы бьем сначала их, когда у них здоровье до нуля доходит. Мы бьем всех троих. То есть их тут 3 типа. И они прямо на карте вот так 3 штуки, и мы их мочим. И, соответственно, есть рейтинг. И по гильдиям, и индивидуальный. Вот такие сундучки. Ну, они неинтересные. Тут осколки эпического героя и редкого. А вот за рейтинг гильдий уже поинтереснее. Потому что очки для прокачки, ветки. И за индивидуальный очки вот такие. Это очки косметики, грубо говоря. Так, ну здесь то же самое показано. По гильдии все. Больше ничего такого. Больше ничего такого. А что у меня тут? Ага. Ивенты пока что у нас здесь пусто. Вот ежедневный вход. Это еженедельная тренировка, как и у нас, в принципе, была. Единственное, что система подсчета наград поменялась. То есть есть тоже, как у нас была, стандартная награда за определенное количество, которая, ну, может, в принципе, довольно-таки средний активный игрок добрать. То есть доступна, в принципе, всем. И вот что поменялось. Теперь в нее включили основную часть наград. То есть здесь добавили вот свиток, сделали, и материалы для ковки рун. Ну, и стихийные камни. То есть теперь основную часть мы можем получить, не упарываясь в хлеб и в рейтинг. Потому что здесь уже за рейтинговую таблицу дают только топ-10 легендарный. Ну, то есть ради чего стоит там прям тратиться по времени, там, по ресурсам. А за остальное, то есть с топ-11 и дальше, тут ничего существенного. Поэтому можно так сильно не напрягаться, как раньше. Это у нас, раз уж я начал про экономику, про ивенты, про этот. Это за донат, за первый, за второй, за любой по сумме награды. Это у нас доступно для доната. За 3000 желтых донатных кристаллов нам дают вот самая выгодная покупка на старте сезона. На самом деле, если за донат. Появилась отдельная таблица наград за донат. То есть вот каждый новый уровень, он станет дороже. То есть если первый 30 тут юаней, то есть около $1, то дальше будет все больше и больше и больше и больше. Насколько у нас есть информация, до 13 уровня нужно около 3000 евро. То есть не такая уж и маленькая сумма. Так легко. А почему она такая высокая? Потому что смотрим. Если первые 4 уровня тут ничего такого, и, скорее всего, любой там практически ее достигнет, если хотя бы немножечко донатит, то с 5 появляется вот такая вот вещь. Это сундук выбора героев легендарных. В каждом ящике определенный набор. И мы можем выбрать одного из них. Не рандомный, а кого-то определенного. То есть герои здесь неплохие. За 6 вот свитки. За 7 снова легендарка. Причем здесь тоже, опять же, полезные герои. За 8 мы выбираем любой мифический артефакт. Это тоже очень полезно на старте, особенно для новичков. Точнее, именно для новичков. Для новых аккаунтов. Потому что дубли выбить довольно-таки сложно. Хотя сейчас с этими баннерами целевыми, в принципе, я вот выбил. Но мне, конечно, повезло. Короче, хорошая вещь, но 8 уровень, я думаю, что там уже задонатить придется, ну, наверное, пару сотен, может, больше долларов. Точнее, даже не, наверное, ближе к 500. Ну, я не знаю, посмотрим. Скоро узнаем. За 9 здесь уже вот такие герои на выбор. Вот за 10, за 11. Зефи, вот и Филосия, и Гуля довольно-таки важные. Если Зефи еще ладно, можно потерпеть, то вот Филосия и Гуля, они очень облегчают, конечно, прохождение. Ну, по крайней мере, у нас в первом сезоне, помню, они были очень даже полезными. За, получается, 12 мы уже Экзус сможем выбрать. А за 13 вот таких вот чувачков. И чувишчочка, нет, чувих.
чуваков и чувих вот таких вот. Поэтому и 3000 евро. Вот так-то. Тут у нас объявлены баннеры, да, какие идут. Подписки. И донат прямой. Раз уж я полез туда, посмотрим обменники. Артефакты. 30 нужно очков, дублей, эпиков. Этих 100, на каждый уже все скупил обычные. Эпики у нас тут один добавили. В остальном все так же. Миф тут некоторые изменили, некоторые убрали, некоторые вот добавили. Но суть та же. Ну и, соответственно, эксклюзивные. Тоже суть та же. Что у нас тут еще в обменнике? Это у нас за арену. Это за вторую арену. Вот они, наши карты. Мифический артефакт. 12 тысяч стоит. Можно вот скинчик купить на кубик. Легендарные. Тут их стало, по-моему, больше. Две штуки. То есть, если обновлялись один в неделю, теперь их 2 доступно, но в 2 недели. Здесь вот то же самое с крутками. Рейтинг, как вы видите, здесь уже не нужен. Какой-то особенно высокий, потому что там ничего такого нет. Это арена 3.3 у меня не открылась еще. Я вам не показал арену саму. Вот она, стандартная арена. Ничего не поменялось. Вот они, награды за рейтинг. Ежедневные. Ой. Ну да, да, ежедневные. То есть топ-20 тут получают очки вот эти косметические. А топ-3 тут вот такая вот, ну это косметика. Такой вот титул, по-моему, да, титул. А это за сыгранные матчи. Или топ. По-моему, топ. Это за топ. То есть вот топ-50, топ-30, топ-20, топ-10. Тоже титул. Также их можно купить по 20. Они стоят. Были, кстати, по 10, по-моему. Теперь 20. Ничего тут нового. Появился вот этот вот боевой рейтинг, который может, ну, примерно показать, какой силы противника. Единственное, что герои с одинаковым боевым рейтингом бывают одинаковые по рейтингу, но разные по фактической силе. То есть один сильнее гораздо другого. И то есть не всегда она объективно показывает силу противника. И вторая арена вот такая. Абсолютно такая же, как и та. То есть тоже 1 на 1. Единственное, что за сыгранные матчи есть мелкая награда. Вот за 18 вот такой, за 12 такой, за 6 такой. И ранг. За ранг тоже вот такую разовую награду дают. Так, вот рейтинг. И вот награды за рейтинг. Они каждую неделю подсчитываются. Это вот оформление имени игрока в позиции рейтинга. Дракончик такой. Это титул. Они даются на 7 дней. Ну и, соответственно, очки для ветки стихий и для косметики. Ну и для обменника этого. Вот такая вот картинка. Вот она. Вот. Дается на неделю. Тут косметики много добавили. Хотя недостаточно. И в чем смысл? Дается на выбор 3 противника. Послабее, чуть посильнее и самый сильный. У них разный вот рейтинг. Ну и чем сильнее противник, тем больше дают рейтинга за его победу. И вот так вот мы их бьем и поднимаемся по лестнике. И обменник, который я не договорил. Где он тут? Вот, это вот за ту, за вторую арену. А это за первую, за обычную. Ничего такого. Так, это гильдия. Это у нас обменник, но он не важный. Почему? Это на лишние камни, которые с ивента. Это обменник ивента. Это лишние камни с ивента, если остаются, куда девать некуда, можно вот такую мелочь купить. Ну, чтобы обидно не было, что они потратили, впустую остались. А ивент вот он. Это ивент на создание идеальной вещи. Причем мифической. Почему идеальной? Мы здесь можем выбрать. Сейчас я отменю. В 4 этапа мы выбираем сначала вещь. То есть какой слот. Выбрали, допустим, перчатки. Затем мы выбираем сет. Не сет, а мифический, вот как его назвать, если он из одной шмотки состоит. Ну, сет, пускай будет сет. Сет из одной вещи. Мы выбираем сет того слота, который мы выбрали. Любой. Это все, что здесь доступны. Ну, в игре. Дальше мы выбираем все дополнительные 4 параметра. И основной параметр. То есть атака процент, ХП процент, ой, защита процент. Нет, ХП процент, защита процент. Ну, если кто-то захочет просто атаку, может выбрать. Это, наверное, специально, чтобы для тех, кто не шарит, чтобы косячнули. Крит, соответственно, крит урон. То есть любую характеристику основную мы выбираем. А потом выбираем все 4 второстепенные. Когда мы выбрали их, тут диапазон значений, то есть от минимального до максимального. Мы выбираем, какую из них мы хотим прокачать на плюс 8, на плюс 16, на плюс 12 и на плюс 20. То есть мы выбираем все уровни прокачки. То есть мы выбираем любую характеристику
и любой вариант прокачки этих характеристик. Это, конечно, офигенно. Ну и вот, нужно 50 камней. У меня их пока только 30. И мы получаем идеальную шмотку. Единственное, что статы у нее будут не максимальные. Их нужно будет добивать. А идеально она в том, что он будет выбран максимально... Ой, нужный нам параметр. Допустим, мы крит шансы, либо крит урон на максимум выкрутим. Ну, это офигенно. А вот через вот такой простенький ивент мы получаем эти камни. То есть за ежедневную активность, тут потратить хлеб, там сыграть там воронку, там еще что, покрутить эти штуки, вот которые вот эти вот, нам дают дополнительные крутки этих штук. Вот где они, 8. Когда мы их крутим, в зависимости от того, сколько выпало, 1, 2, 3, 4, закрываются вот эти вот квадратики. Ну, чем больше, тем лучше. Тем быстрее мы соберем вот эту картинку и получим вот эти вот награды. Когда мы их получаем, картинка обновляется и по новой. Можно открутить как по одной. Вот, 3 выпало, 3 закрылось, рандомно. Так можно и все сразу, 7. Вот он закрыл предыдущую картинку, я получил все вот эти боковые награды и открыл уже следующую. И за то, что мы открутили, нам дают еще. Мы крутим снова. И получаем еще 2. Вот. У меня 35, то есть по 5 в день. Примерно. То есть 50 за ивент нам дадут набрать. Он здесь будет идти еще 8 дней. И даже еще и останется. Прикольно. Что еще? Ежедневные задания. Ежедневные... Так. Ежедневное задание выглядит вот так. То есть за внутриигровую активность, которая, ну, абсолютно стандартная. То есть сюда отдельно заходить не приходится, чтобы найти, что же мне нужно там выполнить, чего не хватает. Мы просто играем каждый день и забираем вот эти ежедневные награды. То есть у меня проблем с этим не было. Единственная тут проблема то, что тут дают хлеб. В начале сезона дают 60, потом 120 в определенный момент начинают давать, потом вот сейчас с 21 дня, ой, с 20 мне начали давать 180. Но они выдаются не в виде хлеба того, который мы можем потратить, когда мы хотим, а в виде уже как бы готового хлеба. То есть его надо тратить сразу. Получил, потратил, потому что они каждый день обновляются, то есть не забрал, не получишь. Вот так вот. Но хлеба дают много, как видите. 180 каждый день. Вот начиная с 20 дня. Если раньше мы этот Battle Pass ждали, пока он там наступит, то тут мы можем играть каждый день. С одной стороны круто, с другой стороны не круто, если у меня вдруг времени нету, или я не хочу его сейчас тратить, все равно будь так любезен. Вот эти штуки, это очки боевого пропуска, он здесь у нас, он не изменился, единственное, что, ну, я имею в виду, по сути, но изменились награды. Теперь они выглядят вот так, хлеба теперь здесь нету, то есть его покупать обязательно прям не надо, как раньше. То есть раньше он сильно влиял на весь сезон, потому что если ты его вначале покупаешь, то у тебя прогресс по аккаунту, по развитию персонажа, там ты, ну, идет гораздо быстрее. Ты выбиваешь нужный шмот раньше, ты прокачиваешь быстрее нужных героев и все остальное. Теперь это чисто ресурсы на скиллы, на крутки, то есть гораздо более нейтральные по отношению к комфорту к игре, в игре точнее. И стоит он не $20, как у нас стоил, а это что-то в районе 10. То есть это в юанях, а курс там был, по-моему, 1 к 13 рублям. Ну, можно посчитать, что это в районе 900 рублей, 800, то есть, ну, $10. И плюс тут дают такую вот косметику, ее можно посмотреть. Так вот эта хрень выглядит. Это я попозже все расскажу. Покажу. Вот, это один Battle Pass. Их будет 3 за сезон, но раньше они были по 30 дней, и их 3 штуки. Теперь их по 20 дней, и их 3 штуки. Так, это можно посмотреть косметику. Так, а я хотел посмотреть, сколько их. Вот они, заставочка. Заставка у нас Battle Pass'ов. Вот они, их будет 3 штуки. Опять же, косметику предлагают посмотреть. Да блин, и сейчас снова. Вот. Каждый раз, когда сюда заходишь, нужно будет смотреть эту заставку. В общем, их будет 3. Вот даты указаны. Какой, когда и какая косметика. По ресурсам внутриигровым они одинаковые абсолютно. А косметика отличается. Вот. Ну, незначительно поэтому. Это так, бонус. Небольшой. Battle Pass. Что еще? Феи. Феи теперь выглядят вот так. Тут 300 этажей. Соответственно, вот показывается награда. Это ежедневная награда за тот этаж, который мы достигли. То есть с 101 по 300, с 51 по 100, с 50 по 50. То есть сначала золото, потом вот это, потом вот это. Она не принципиальна, то есть тут достаточно вот 101 и уже до 300 одинаковую награду будешь получать. Вот. Это ежедневная. Это боевой пропуск отдельный появился на фей. Вот. Это вот он весь, если его купить. Но он стоит уже не $10, а 20. И тут вот такое наполнение. Не совсем выгодный, но если сравнивать с прямой покупкой желтых кристаллов и тех ресурсов, которые здесь за него дают, за этот боевой пропуск, то выгодно. Ну, для донатеров нормально. И опять же, 300 уровней. В феях теперь по одному противнику на этаж. Бегать не надо никуда. Вот он.
Зашел, каждый этаж, вот отдельный противник. И плюс ко всему есть авторежим. То есть мы на него нажимаем, и он проходит всех противников до тех пор, пока не проиграет. Когда проиграет, ну, останавливается, соответственно. Ускорение доступно. X4 тут максимально. Ускорение, кстати, доступно не сразу X4. Оно разблокируется по уровню резонанса. То есть в определенные моменты, то есть когда день наступает сезона, появляются новые вот эти вот ускорения. Поначалу там X2, потом X3, потом X4. Опять же, X4 доступен не во всех режимах. Где-то только X3. Ну, это за 200 у нас артефакт. Лента наград можно посмотреть здесь отдельно. Тут ничего такого сверхъестественного. Нормальные награды. Это диковинки. Диковинков теперь стало 48. Так. Это у нас сюжетка. В таком же виде. Единственное, что по сюжету. Сюжет они переработали. Не кардинально, но есть изменения как в основном сюжете, так и во второстепенных квестах. То есть их стало больше где-то. Какие-то они переделали. То есть они вроде знакомые, но что-то новое появилось. В общем, сюжет стал интереснее. Было бы время, я бы его даже почитал. Ну, если бы, конечно, он не на китайском был. Там по сюжету еще можно автобег включать. Ну, это не так важно. Немножечко времени экономит. То есть по ключевым местам можно нажать кнопку, и он побежит до следующей точки. Еженедельные боссы. Что поменялось? У нас теперь 2 билета. И на каждого босса можно использовать только по одному разу героев. Как вот, допустим, у нас было на слиянии, либо на финальном боссе. Вот. По одному разу можно каждого героя использовать. Но это касается только в рамках одного босса. То есть в рамках этого можно по одному, для этого счетчик другой. То есть для этого снова по одному все идут. Так, новый режим. Это древние руины. Тут есть 5 сложностей и последняя бесконечность. В чем суть? Это лабиринт. Нам дают на выбор героев. Уровень причем разный. Тут вот, допустим, 40-й. Там будет и 60-й, там 80-й, по-моему, 100-й. Для первого 40-й вот. Там вон 60-й, 80-й, 100-й. Ну, дальше уже 100-й. 5-й уровень я прошел. Суть режима в том, что дают героев. Мы выбираем сложность, нам дают героев. Набор, как видите, дикость и яд. Набор героев меняется. Герои без шмота. Без артефактов, соответственно, они усиляются только за счет внутри режима вот этого усиления. И за счет вот этой отдельной ветки для этого режима. То есть это как ветка стихии, только ветка усилений для этого режима. Не буду как бы подробно говорить. Ну, разного рода усиления. Очки эти получаем за прохождение вот этих вот этажей. Не этажей, а сложностей. Я прошел 5-й. Каждая вот сложность, она еще характеризует количество этажей. То есть вот на 5-й сложности 5 этажей будет. Мы выбираем нужных героев. Всего можем выбрать 6 штук из представленных. Я их вот, допустим, выбрал. Я их не выбрал. Нет, почему выбрал? Вот я их выбрал, 6 штук. И начинаю. На старте нам тут дают одно из 3 усилений. Не буду прям прочитывать. Суть в чем? Есть вот такие усиления с картинками, а есть вот такие вот, простенькие. Простенькие — это пассивки. То есть, ну вот, допустим, здесь это 120 к просвещенности. А это уже сетовые. И они нужны определенным классам. То есть там дикости, там призыву, яду и всем остальным. То есть каждому свое. Вот это вот на яд. Дикость, вот топор, допустим, тут его нету, мне она не попалась. И нам нужно собирать вот эти сетовые усиления. Их нужно максимум собрать 12. Вот мы можем посмотреть сетовый бонус на каждое усиление. Начинается сетовый бонус с 4 предметов. Потом 8, он становится сильнее, и 12 становится самым сильным. И когда вот 12 собираешь, там прям легко проходить становится. До тех пор становится очень сложно. Можете посмотреть на канале, есть у меня прохождение 5-й сложности. Я потратил на него достаточно времени, и было несколько попыток неудачных. Пока, во-первых, не повезло, во-вторых, не разобрался со стратегией прохождения. Во-первых, вот это начальное усиление можно реролить. Мы вот его, допустим, выбрали. И вышли. Зачем мы это делаем? Чтобы нам дали нужное нашему классу усиление уже на старте. Мало того, у них есть разное качество. Здесь, допустим, эпик. Это вот редкие. Вот, кстати, для дикости топор. Он усиливает дикость. В чем суть этих сетов? В том, что они очень значительно усиляют наших основных героев нашего класса. Поэтому в первую очередь нужно выбирать именно их. И когда собираете 8 либо 12, там прям значительно легче становится. Но, естественно, на высокой сложности, если, допустим, у вас танк, который накладывает какой-то, вот у меня Крисос, накладывает дебаф, то ему, конечно, точность нужно добрать. Но эту точность
мы можем добрать вот с той ветки прокачки, которую я показывал в начале. Чтобы здесь не тратить усиление. Ну, выбор усиления на это. Так вот, заходим в режим, выбрали героев и выбрали усиление. Дальше у нас появляется лабиринт. И мы выбираем, как идти. Это, естественно, связи, вот как мы можем пройти, путь, который мы можем проложить. Так указываются сильные противники, у них выше уровень, больше эффектов. Так указываются те, что послабее. Ниже уровень, один эффект. Также у нас есть выбор дополнительного героя, вот такая иконка. Мы можем к себе в команду взять. Здесь мы можем купить усиления, в том числе вот эти сетовые, которые нам нужны. Покупаются они вот за эти очки, которые нам дают за победу вот над такими. Соответственно, слабого поменьше дают, сильного побольше. Мало того, слабого дают на выбор, опять же, из 3 одно усиление, а с посильнее который 2 на выбор. То есть 3 выбираем одно, потом еще 3 выбираем еще одно. Так вот, получаем вот эти очки, здесь можем купить усиление. Там определенный наборчик рандомный, мы можем его обновлять, но для этого нужны вот эти вот монеты. Что не так просто на начале, когда мы только начали проходить. Здесь мы можем воскреситься, подлечиться. А здесь мы можем усилить уже имеющиеся усиления. У них есть 2 уровня, то есть первый изначальный и усиленный. Усиляется опять же вот за эти монеты. Ну и мы потом убиваем босса и переходим на следующий этаж. На 5 сложности 5 этажей, на 4 4 и так далее. Прошли. Получили вот эти книжки. И вот те 2 очки для прокачки вот этой ветки. А вот эти книжки нужны, чтобы получить награды вот с этой ленты наград. Они обновляются раз в неделю. Награды простенькие, но кристаллы для прокачки артефактов нужны. Мне вот, допустим, сильно не хватает. Ну, прям показывать прохождение, там и все остальное, нету смысла. Есть прохождение, отдельное видео, можете посмотреть. Вот такой новый режим. На бесконечном режиме, соответственно, этих этажей будет бесконечно. То есть сколько вы сможете пройти. Это уже будет гораздо интереснее. Единственное, что я думал, что там будет система рейтинга, то есть кто больше пройдет, тот получит что-то дополнительную награду. Но, как я узнал, у меня он только вот открывается, по-моему, через 59 минут. Как я узнал, на бесконечном там рейтинга никакого нет. То есть просто бесконечно проходим. А зачем, если у нас 10 тысяч вот эти открываются и так без проблем? Ну ладно, не суть. Не будем сейчас это обсуждать. Так, что еще? Слияние. Слияние покажу потом. Суть та же самая. Там, естественно, награды поменялись. Бить боссов немного по-другому. Но, в общем, то же самое. Донат. С начала сезона тут появляются разовые предложения. Они, если сравнивать с прямой покупкой желтых кристаллов, достаточно выгодные. То есть в течение всего сезона тут разовые появляются, можно купить. Они там состоят из 4 этапов. Ну, это для донатеров, я объясняю. Что одну покупаешь, там, допустим, одну бесплатно получаешь, следующую бесплатно. Либо, допустим, первую бесплатно тебя заманивают, а потом следующую нужно купить. И тогда остальные будут бесплатно. Ну, то есть, в общем, по цене покупки нормально. Покупаются они там за желтый кристалл. Так. Также у нас изменилась цена подписки вот этой на кристаллы. Она стала гораздо выгоднее. И появилась вместо подписки на хлеб и на слоты, появилась вот такая подписка на крутки. Это самая выгодная в игре подписка. То есть за $10 мы получаем 70 круток за месяц. То есть по 2 в день. Это очень даже неплохо. И плюс еще 680 этих желтых кристаллов. Тем, кто донатит, нужно держать вот эту подписку просто на постоянке. Да и эту, в принципе, тоже. Это боевой пропуск. Это у нас, по-моему, ежедневные. Это у нас разовая. За 6 юаней очень дешево, типа вот 1600% выгоды, 10 круток за $1. Ну, достаточно дешево, да. Это, по-моему, ежедневные, это недельные. Либо недельные и месячные, не суть. Цены тут нифига не дешевые, поэтому лично меня это вообще не интересует. Вот такая фигня еще есть. В чем суть? Либо мы покупаем все сразу со скидкой, вот эти 3 штучки. То есть вместо 15 юаней, 12 юаней. Либо по отдельности, но дороже. Ну, допустим, нам нужен только хлеб. Хлеб тут, как вы уже заметили, в боевых пропусках нету. То есть получить его можно только за ежедневную покупку, причем их 2, а не 4. За ежедневные вот эти награды. И просто по течению времени. То есть хлеб, в принципе, важен. Мы можем их все 3 купить за 12. Либо мы еще дешевле можем купить их на неделю. Все 3 на неделю. Но это будет стоить $10. Вот это вот в течение 7 дней $10. Для донатеров нормально. Для тех, кто не любит деньги вот так сливать, не очень. Вот самое выгодное предложение. Это чисто из артефакта, если он вам нужен. Я бы не стал на это тратиться. Это тоже ничего хорошего. Хотя, опять же, для донатеров вот это нормально, это супер. Это, опять же, мимо я попрошу. Вот, мы дошли до косметики. Косметика, теперь ее стало больше. Она стала разнообразнее, но пока еще мало. Вот следы тут разные можно купить. Маунты, ну, правда, мы их получали бесплатно, а теперь вот так. Приколюшки всякие. След вот такой. Тут есть вот косметические очки.
Я пока их ни разу не получил, то есть у меня не было еще возможности их получить. Это обменник, вот за те же самые очки. Тут мелочь какая-то. Тоже, как видите. Есть билеты. Будет что-то типа временного баннера на косметику. И крутить его можно будет за билеты, либо там за донат. Насколько помню. Либо за очки, которых я пока еще не знаю, как зарабатывать. В общем, косметики стало больше. За косметику дают очки косметические. И эти очки, есть лента наград косметических. То есть, чем больше косметики набираешь, тем дальше по этой ленте проходишь. И там есть там неплохие награды. Попозже покажу. Это ежедневный магазин. Как ежедневный? Как их? Стандартный магазин. За красный вот. Наконец-таки додумались дешевле голду сделать. За 206 миллионов. Не то, что сейчас у нас. Ну, билеты, соответственно, хлеб. Вот. Я уже один раз купил за 50. Теперь еще раз могу за 100. И все. А раньше было за 4. 4 раза можно было купить. Подорожали эпические свитки. Так, что еще тут? По донатерам. Ну, по донатерам. Это прямой магазин с сундуками. Все. Косметика у нас теперь вот здесь вот показывается. Вот она. Вот такие маунты будут. Это вот тот мифический дракон. Даже такие есть. Предметы вот разные на спину. Следы с эффектами. След с эффектами. Камни. Это вот как нас будет показывать в разных рейтинговых таблицах. Такая вот будет рядом с нашим, ну, на фоне нашего портрета будет вот это, ну, я уже показывал. Такие вот штуки. Тоже разблокируются на определенных там условиях. Я их не переводил, еще не смотрел, не знаю. Я думаю, что ивенты будут, плюс какие-то купить можно будет. Ну, титулы, тут разные титулы. Разные аватарки. Рамки. Рамки чатов там. И есть, где же они у нас сейчас. Вот лента наград за косметику. Поначалу ничего особенного, но вот есть, допустим, рамка аватарки. Ну, для кого-то это важно, понимаю. Ну, на первый взгляд скажут там, ну и что тут, типа, немножко красных и все. А это фигня всякая. Ну, кому-то это важно будет. Все-таки это как достижение. И вот такая вот оформление имени в рейтинговых таблицах. Ой, что же еще? Друзей сделали вон 200. Отдельное меню сделали вот для этих вещей. То есть на начале сезона вот исследование мира, как у нас было там с сундуками, там со всем вот этим. Рейтинг боевой мощи героев, вот по стихиям тоже здесь. И спидраны. Спидраны теперь и изменились. В каком смысле? Теперь нету фиксированного этажа, который нужно пройти. Теперь мы проходим до максимально возможного этажа, то есть максимально, который можем пройти. Учитываются максимально возможно. Ну, они у нас завершились, поэтому вот так вот. Вот можно посмотреть их, какие они были. То есть вот кто-то прошел 20-й, соответственно, время чем меньше, тем лучше. Кто-то смог пройти только 19-й, и все они учитываются в топ-10. То есть независимо от этажа, главное, кто, сука, прошел. И вот если первый там вот 20-й, то их всего 6 было, то осталось место для тех, кто прошел только 19-й. Ну и, соответственно, со всеми остальными также. Вот здесь 18-й, 17-й. То есть стало интереснее. Но награда за спидраны теперь не только, точнее не только, а вместо красных теперь вот эти очки. И титулы, которые на 7 дней даются. То есть такого стимула уже нету на спидраны. То есть если раньше мы красные могли заработать там пару тысяч и, допустим, накрутить что-нибудь на них там или свитки купить золотые, то сейчас только косметика. То есть, соответственно, за все данжи есть отдельный титул на каждый данж, который на 7 дней дается. И все, и очки вот этой косметики. Как-то так. Отдельная менюшка для достижений. Ну, это чисто достижения. Они наград никаких не дают, это так. Ради интереса. И прохождение сюжетки. То есть побочки и основной квест. Только награды единственное, что получше стали. То есть и крутки, и вот легендарные свитки. Так, а обменник я почему-то пропустил. Где эти очки? Вот они. Вот эти очки за спидраны, которые очки косметики. Почему косметики? Потому что ну, тут чисто косметика. Аватарки. Рамки. Оформление вот это. Титул. Ой, рамка чата. Такие мелочи. Ну, кому-то это будет важно. Галерея. Ну, вроде все. Не помню, говорил нет. Наград дают достаточно много. Я за 20 дней уже открутил около 400 круток. Повезло мне выбить всю дикость.
Хотя не знаю теперь, что с ней делать, она такая специфичная. Играет на воронке, в топе, допустим, на боссах, но основной контент там, арена и ПВЕ, приходится с ней довольно-таки сложно. Как-то так. Ой, всем спасибо за внимание. Всем удачи, всем пока. Ну совсем забыл показать, что в бою для повторного прохождения теперь уже не нужны свитки какие-то отдельные. То есть мы просто выбираем количество повторов, максимально 4, и количество повторов. То есть сколько раз по 4 мы хотим пройти. Ну, тут у меня... так, а чего, хлеба не хватает? Я не читал. Ну, короче, можно несколько раз это делать, вплоть там до 3, до 4, до 5. Да, у меня, по-моему, хлеба не хватает. 180 надо будет. На 4,60, да, 180 не хватает. И что очень еще важно... Когда мы выбираем количество повторов и запускаем битву, он будет повторять до тех пор, пока не пройдет. Я, конечно, не ожидал от разработчиков такой хорошей смекалости, что, ну, как смекалки, что они догадаются до такого. Это, ну, шикарно. Вроде мелочь, но часто раздражало и отнимало много времени. И вот так вот будет повторять, пока не пройдет. Единственное, что в феях так не работает, там если проигрывает, то останавливается. Ну и, кстати, уже началось слияние. Пока делал монтаж, началось вот слияние. Лента наград, слияние. Задания вот на данже тоже поменялись, чтобы кристаллы эти слияния зарабатывать. Я так понимаю, количество попыток. Ой, не читал, ой, еще не разбирался. Лучше позже потом расскажу. И, соответственно, боссы. 6 штук. 2 попытки. Ну, то есть система, да, похожая, как и была. Ну, это я уже потом разберусь, когда, чтобы фигню всякую не сморозить. Разберусь, расскажу. И, по-моему, я вот про него не сказал, что в начале игры будет на ивент вот такой вот. Он бессрочный. Можно будет 110 круток получить и вот много свитков. Выполнять нужно там простейшие задания. Ну как простейшие, мы по ходу игры и так будем их выполнять. Единственное, чего я пока фей не могу пройти, чтобы получить вот этот, чтобы пройти до следующего этапа. 180 этаж надо, там вручную надо проходить. Ну, я, в общем, пока не занимался. И там на старте еще будет укун на него. Вот на короля этого обезьян будет ивент. Определенное количество дней будет идти. Там сюжетное задание проходим, чисто под него. По-моему, я уже опять же рассказывал. И после того, как мы его пройдем, там можно будет каждый день его бить. Он как босс будет ежедневный. И там в обменнике будет за квестовые предметы обменник. Там можно будет одну легендарку получить рандомную. И, по-моему, 1 свиток, тоже золотой. И плюс еще первую неделю там дают бесплатно ладелию. Вот это вот. Это у нас Шарлок. Просто ему модель поменяли и немного скиллы там переработали. А так это Шарлок. Основа там работает, как у Шарлока. Ну, в принципе, пока что все. Всем спасибо. Всем пока.